Здравствуйте, мои подписчики и гости канала. Сегодня 9 мая. Я хочу вас поздравить сегодня с великим праздником Великой Отечественной войны, когда победили наши деды и прадеды. Давайте мы сохраним этот мир. Постараемся сохранить. Ну а мы решили скоптить сало наше самодельное. Я уже снимала ролик, как мы ее делали и как мы коптим. А здесь мы картошка у нас там печется, сало на палочке вот жарим. Будет очень вкусно. Ну вот, нажарили уже хлебушка. Вот сальце такое, вкусняшка. Ой, ну запах просто не передать. Коты уже ждут, конечно, наготове. Вот. А мы здесь такой костерчик делаем. Вот, жарится наша салка. Ну, палочку надо намочить, чтобы она не горела. Ну вот, скоптилось у нас копченое сало. Вот такое у нас сальто получилось. Оно еще не остыло, должно полежать хотя бы сутки. И тогда оно будет очень-очень вкусным. Ну вот, скоптили сало, нажарили сало, картошек испекли. И будем теперь кушать. Ну а это мой такой вот сад, такие цветы, тюльпаны. Еще раз всех с праздником. Если сегодня ролик успеет выйти 9 мая, значит сегодня загрузится. Если нет, то только возможно завтра. У нас интернет не очень хороший. А я сейчас нарву мяты. Вот такой мяты красивой. И будем заваривать чай. Всем пока и всем до свидания.